Установка печи камина в Покровском. Это подготавливается место, где будет стоять камин. Вот сам камин. Это прорезанное отверстие под дымоход в двух перекрытиях. Это уже выведен дымоход на кровлю. Так осуществляется герметизация кровли. Прогерметизировано все. Стоит мастер-флеш. И вот труба с заголовком. Так и выглядит труба внутри, на втором этаже. И вот печь готова. Первая топка. Камин во всей красе. Потолок еще не обшивался, но это уже клиент будет потом делать самостоятельно. Стены и потолок будет обшивать сам. А камин получился хорошо. Если вдруг у вас появится необходимость в таких работах, звоните.